Настал тот момент, когда мы в лесу принимаем капитуляцию технопарка и в честь этого ставим памятный знак «Оборона» и «Граница на замке». Слово, действие по открытию данного мероприятия предоставляется Александру. Исполнителю. Активному. Я тоже хочу сказать пару слов. Наше сопротивление началось, ну это мое мнение, что вот именно с этого места, с поста костра. Здесь нас больше всего объединяло. Здесь мы принимали гостей. Через костер, пост костер прошел не 1000 народу. Здесь нас выводили под ручки полиции. Здесь мы наших выносили на скорую помощь. Увозили здесь, и мы отбивались на костре. Попадало и ЧОП, гарант безопасности, охране. Что хочу сказать, что здесь у нас через нас проходили и полиция, и ОМОН, и Росгвардия. Но бензовозы у нас здесь не прошли, только с армией. Граница у нас на замке была. Благодаря настойчивым людям с Сурдамы, с Матмаса, с Яринска, с Коряжмы, со всей области, с Сыктывкара, с Вологды. Много у нас здесь народу побывало. Я считаю, что достойный вот этот знак, ну в том смысле, что граница наша. Если надо, мы снова здесь появимся. По первому звонку встретимся здесь. Мы все начинали с костра, и именно с костра возгорелось это пламя. Благодаря нашему подполковнику. Какой подполковник? Полковник, что ли? Ладно, не хватит. Вот этот народ сделал. Вот народ сделал. Передовому. Народ сделал. В случае надо сказать, что вот эти два бойца сделали первый шаг, когда остановились здесь. А стояли остальные А вы. потом стояли мы, да. Голос свежий, как всегда. Пение птиц доталое. И костер, что ночью Внимание! согрел. Два коротких, один длинный. Ура! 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 Сгорел. Как-то так. Кто искал тепло в пустой зале, кто искал его по всей земле и почти добрался до небес. Шиес. Только братец Шиес, не Шиес. Пусть ударение не меняет вес, но кто схватил рукою уголек, ожог. Уголек упал и от искры вспыхнули в сердцах людей костры. Ставит метка метки на ладонь. Огонь. Вот твой брат, а вот твоя сестра, что стоят у этого костра. И теперь мы не пропустим, нет. Рассвет. И утро
будет свежим, как всегда. Будет чистой талая вода, где горит, не гаснет до сих